Безопасен ли камин для детей и животных? Электрокамины в целом безопасны. У них нет открытого огня, искр, и у них установлен термостат, который защищает от перегрева. Нужен ли дымоход или разрешение на этот камин? Дымоход для наших каминов не нужен, просто ставите его ближе к стене и включаете в розетку. Можно ли использовать камин без обогрева? Да, и эффект пламени можно включить отдельно. Он реально греет или это просто картинка? Да, греет. В основном мощность 750 Вт и 1500, и подходит для комнат в районе 15-25 квадратных метров. Это настоящий огонь? Нет, это реалистичная LED-имитация тлеющих дров и эффекта пламени. Можно ли поставить камин в обычную квартиру? Да, для этого мы их и создаем. Обычно люди ставят без всякой перепланировки ближе к стене в гостиную или в спальню.